Якщо ти шукаєш байк на вторічному ринку, обращайся в Моточой. Ми допоможемо тобі вибрати відлічний мотоцикл за розумні деньги, а не хлам, якого так много на ринку. В цьому відео буде огляд КТМ 390 Дюк 2021 року в виготовлення. Якщо не помиляюсь, він був придбаний в салоні в 2023 році. І це абсолютно новий мотик з пробігом 1000 км. До речі, який пройшов уже навіть нульове ТО. Якщо вам не цікаво дивитися мотик без косяків, зразу закриваємо це відео, тому що тут абсолютно стан нового мотоциклу. Якщо ж цікаво подивитися мотоцикл, який коштував 5900 доларів, а ми забрали його з гарним торгом за 5,5, то продовжуємо огляд. Ну і друзі, якщо ти не підписаний на інстаграм канал наш чи телеграм канал, обов'язково підпишись. Під відео я чекаю від тебе. Твої гарні вподобайки. Ну а хто не підписаний на канал, обов'язково підписуємося. Друзі, погнали дивитися цей мотик. В коментах, будь ласка, напишіть, чи адекватна ця ціна, за яку ми забрали, чи подобається вам цей мотоцикл. До речі, скажу вам зразу по мотику. Мотоцикл досить непоганий варіант, як перший мод. Хто не гониться як перший мотоцикл за високою кубатурою, хоче в бюджеті там, орієнтовно там, до 5,5 знайти кльовий свіженький мод, це досить непогане рішення, особливо, якщо мотоцикл буде експлуатуватись саме в місцевому режимі. Юркий швидкий, в міру швидкий, особливо, якщо це перший мотик, взагалі топчик, досить добре підходить для дівчат. У хлопців цей мотоцикл зазвичай затримується десь орієнтовно на один сезон, ну а далі, далі вже підвищення звичайно кубатури. Ось в цілому ми рекомендуємо розглядати КТМ 390 Duke дюк до придбання, але зверніть увагу, що потрібно бажано брати малокубатурні такі мотоцикли. З найменшим пробігом. І досить добре, коли він на гарантії А цей мотоцикл, до речі, знаходиться ще на гарантії. Тому, друзі, погнали дивитися відос. З вами Вєтель ви на каналі Motos Let's go. 390 дюк 2021 року. Осмотр. Мотоцикл стоїть на паркінзі. На даний момент зі темно. Дімаємо холодний запуск. Йо температура середи 18 градусів. Температура двигателя аналогична. Запускаем, меряем просадку и вывозим на улицу. Аккумулятор наполовину заряжен. Давно выезжан? Вчера. хорошо Собираем, мотоцикл выкатили с паркинга на улицу продолжаем осмотр передняя оптика оригинал состояние оптики отличное сколов трещин нет пластик Обтекатель пластиковый по бокам целый внутренней стороны также крепежи на месте нижняя траверса без следов ремонта радиатор крепежи радиатора левой правой без деформации В районе э, блока фары с передней части завод, рама в районе рулевой колонки по заводу, ограничитель руля на траверсе с левой без следов ремонта он на месте рама в районе рулевой и по левой части завод без деформации стакан левый в отличном состоянии Левое перо, зеркало пера без замечаний, пыльник без трещин, колесного бадиска по левой стороне без ремонта. Передние колодки состояние новых. Переднее крыло. Без трещины пайки обтекатель по левой части пластика. Все крепежи на месте, трещин нет, деформации пластика нет, зазоры все по заводу в норме. Левый поворотник оригинал, без повреждений. Левое зеркало оригинал. Зеркальный элемент в хорошем состоянии, на зеркале повреждения отсутствуют. Передняя резина Здесь. передняя резина 12 неделя 21 года резина стоит родная по мягкости но в хорошем состоянии протектор состояния нового правый стакан без повреждений надирование все целенькое пыльник без трещин зеркало пера в отличном состоянии Рулева... сварные швы в районе рулевой колонки по правой части без повреждений. Ограничитель руля с правой стороны целый без ремонта. В районе переднего блока фары по правой части все по заводу, все крепежи целые. Правое зеркало. Оригинал, состояние хорошее, зеркальный элемент в отличном состоянии. правый поворотник оригинал без повреждений радиатор по левой части сухой защитные накладки на, на радиаторе целые клапанная крышка сухая двигатель по левой части сухой Левая крышка двигателя не снималась. Завод под днищу. По левой стороне все сухо. Крепежи подрамника без замечаний. Здесь на раме на подрамнике есть небольшой скол подкрас. маятник по левой части без замечаний. Цепь звезды в отличном состоянии. Седло есть небольшая дырка. Это у вас уже было? Нет. Не вам знижку на цене? Не робили знижку на цене? Нет? хвостом. Все по заводу. Переносного батиска по левой стороне. Без ремонта. Хвостовой пластик по левой части в отличном состоянии. Задняя оптика, задний фонарь оригинал. Левый, правый поворотник оригинал без повреждений. колесный обод диска по правой стороне. Все целое. Задняя резина 48-я неделя 2020 года. Также родная по мягкости. Она нормально протектор состояния нового. Задние колодки состояния новых. Маятник по правой части. Без замечаний. Выхлоп. без повреждений, пластик с правой стороны, без повреждений, есть небольшая такая... рама, подрамник по правой части, крепежи завод, рама по правой части, сварные швы по заводу, ничего нигде не подкрашивалось. Амортизатор сухой. Крышка сцепления родная, она не разбиралась. Двигатель по правой части, клапанная крышка, радиатор с правой части сухо, под днищу сухо. Отбоев нет. Фронтальная часть двигателя сухая. Накладка на, радиа на радиаторе правая без повреждений. Пластик по правой стороне с внутренней части. На заводском крепеже все по заводу держится крепко и все на родных посадочных местах. Левый пластик аналогично. Бак. С вас карточка я имеет небольшие следы естественной эксплуатации вилка на родных сальниках и пыльниках она не разбиралась верхняя траверса без замечаний грузики руля грипсы левая правая пульты левой правой без повреждений состояние отличное Замок руля рабочий. Бак внутри в отличном состоянии. Бак в родном окрасе толщиной мером промерим. И уплотнительная резинка в отличном состоянии. Седло пассажира в отличном состоянии, кроме вот этой дырки. Демпферные резинки все на местах, но не перешивалось. Седло Уходи. седло райдера, седло пассажира в отличном состоянии без повреждений, повреждений демпфера все на месте. Родной набор инструментов доставать мы его не будем. подрамник э, под седлом состояние нового без дефектов пластик по правой стороне без трещин пайки крепеж завод левая сторона в аналогичном состоянии подседельное пространство без замечаний Родной. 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 Сними пока общее состояние. весь бак в родном окрасе. Передний диск без износа. Задний диск аналогичный. Заводим. Холодный запуск был. на, на приборке на пульте на левом рабочие общий пробег 1, 1023 километра по общему состоянию зуб резинотехнических изделий и тормозным диском пробегу можно верить его родной пробег Сериус был недавно пройден. Проверка реле генератора. Реле исправно генератор исправен. Ветер работает без посторонних шумов. дальше до четвертой под нагрузкой небольшой э, переключается без проблем, здесь нужно больше разогнаться. Кстати, коробка работает без замешаний. Приборка в хорошем состоянии, есть небольшие следы эксплуатация на самой приборке. Без трещин пайки, без каких-то дефектов, мотоцикл в состоянии нового. Включился вентилятор, Запуск кнопки, запуск отличный, дубль два с ключа. Запуск без проблем, контрольная лампа АБС погасла. когда мы ехали, электроника работает в штатном режиме, подвеска. З моєї, так, не простіше, з моєї сі. Так, так, так. і mm. ще, ще, ще. Дякую. И передок. Так, ну, так, не следует, так нет, нет. Нет, там. на себе, а за И на пидничку так. Такой. Mm. Дякую сядьте на него, пожалуйста. ласка. задний гальма. Вертикальный, горизонтальный люфт по заднему колесу отсутствует, по маятнику, по переднему ступичные подшипники в норме. Рулевой подшипник в норме, без люфтов, замечаний по подвеске нету. Подвеска работает в штатном режиме. После прокачки правое перо осталось сухим. Левое перо осталось по-прежнему сухим. Задний амортизатор также сухой подвеска работает в штатном режиме. После прогрева. Клапанная крышка по правой стороне двигатель. Правая крышка двигателя. Сухо. Снизу. По нижней части. Сухо. Радиатор. Сухой. Фронтальная часть двигателя осталась по-прежнему сухая. Радиатор по левой части сухой, двигатель с левой стороны сухо, под с левой стороны под крышкой. По-прежнему все осталось сухим. Уровень масла. Есть небольшой перелив не существует это вы оригинал завывали, так? Ну, на официальном сервисе mm -hmm. ну моторекса цей масло свежее геометрия мотоцикла сзади визуально ровная здесь. Спереди. И также все ровненько опусти. Мотоцикл состояние нового фото-видео финиша.